39-м царстве на самой высокой башне, в комнате под потолком, как и положено в сказке, без публичной огласки, жила-была девочка-фея с черным густым хвостом. Жила и всегда грустила, пела как ангел, шила, фантазировала и молила, что однажды случится он. Но пока свет стучал в оконце, и она умывалась солнцем, ей помочь донести из колодца помогал лишь один дракон. Неуклюжий и очень страшный, весь чешуйчатый, как бумажный, не блистательный, но отважный. Охранял все принцессе сны, прикрывал собой свет луны, чтобы та не мешала ночью. Иногда, когда дождь и прочие неполадки снаружи замка, или просто принцессе гадко, он стучал коготком в стекло, та ему отворяла раму, и он вдруг из простой охраны превращался в того, кто раны лечит с трепетом и легко. Он свою огромную морду клал, как кошка, на подоконник, и принцесса его ласкала, говорила свои мечты. Так рассвет заливал холмы. Если где-то казалась беда или что-то ей угрожало, хоть раскрытое одеяло, хоть та звездочка, что мерцала, он готов был сжигать дотла, убивать, защищать, сносить, только б ночью к ней приходить, слышать голос и все нытье, носом чокаться о плечо. Кто из них больше заключен? И однажды, таков сюжет, из другого прекрасного царства, 39-го государства, как и положено каждой сказке, появляется силуэт. На коне своем белоснежном, очень сильный, но очень нежный, не растрепанный, не небрежный. Да, конечно, приходит принц, и сжимается сердце в башне. Все не будет теперь, как раньше. Я ждала тебя, было страшно, сколько выплака на ресниц. Только тут есть еще одно сердце, и они оба знают тайну. Он привычки ее случайной, что не любит она кашу манную. Она про него секрет, что в любой непогожий вторник его морда на подоконнике из злодея, из зверя в наморднике превращается в белый свет. Конный цок был все ближе, ближе. Неужели его увижу? На раздумье доли секунд, и принцесса толкает окна. «Залетай!» — говорит животному. «Да!» Решение бесповоротное. Сиди тихо, нас не найдут. Принц стучит по воротам, замком. Тишина. Не рычит дракон. Значит, то опустевший дом. Никаких тут тебе принцесс. Те под крышей едва не дышат. Их, конечно, никто не слышит. Конный цок все тише, тише, тише. Силуэт размывает лес.